Зайдеш подивишся, зайдеш подивишся. Ми зараз зробимо зрівнення. Що зробила будівельна наша компанія? Ось останній відео ми, да, на? Гріша ми знімали. Глянеш. Бу ти вже знімаєш чи що? Так ти все одно розказуєш. Те, що зробила будівельна компанія, наша Полтавська, братан, а ти зісняєшся. І те, що зробив ти, який ти не строїв вже в житті, З... не ну, Ну, под, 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 подсобником был, блин. И такий дом шикарный построил. Ты шо, блин? Прекращай. решение полетели. Начнем они, снаружи, да? Они... Все, залазь на крышу, мы с вами не будем снимать. Мы сейчас проедем на крышу. Все, полетели. Ребята, ну что, всем привет. С вами Владимир Коваленко, он же мастер кладки. Полтава на связи. Ну что, будем показывать, ребята, что в Полтаве не только квадратные коробки строят, а еще вот такие дома дизайнерские. Ребятки, интересные вот такие решения. Давай, Гришаня, пошли, сразу будем показывать самого интересного, да? Давай. Человек сам, своими руками, за что ему только респектуем и снимаем просто вот шляпу, понимаете? За то, что руки вот так вот стоят, а не вот так. Работал э, по стройке, только подсобником работал. Все. Взял сам, спроектировал фундамент, стены. Вот этих ну, Смотри, вот эти монолитные конструкции. Что вот это такое, ребята? Что это за самолет вообще? Это уму непостижимо. Мы уже давно, кстати, хотели этот дом снять, да? В прошлом, Прош... году. в прошлом году. собирались снимать. вот Заехали. Хотел сказать заказчик. Хозяин сейчас тут на крыше занимается. Сам 3D-резку пенопласта, разуклонку делает. Плоская кровля, ребята, будет. Рулоны мембраны лежат. Ты знаешь, что он сам будет мембрану паять? Да? Да. Кажет, куплю, если что, утюг Чи паяльник, Каже, буду все сам делать Ой, молодец. А я думаю, что у него получится Потому что, если получилось вот эту э, Конструкцию Да, как ее можно назвать Давай, Гришань, поближе покажем Начнем <с, с самого интересного, да Ну вот, вот такая конструкция Да, с окном, конечно Тут надо будет помудохаться Заказываю сейчас, как раз, окна в, в, стадии, в стадии, скажем так изготовление, чи не изготовление, еще пока переговоров. Ну, такая конструкция. Давай покажем сейчас внутри по конструкции. Я ж когда подъехал сюда, я сразу, интересно, насколько она дала крен. Ну, по-любому, какие-то крен, потому что тут же ни колонны, ничего, ни опирания ни нема. И тут нам сразу, в принципе, видно, что крен, ребята, хрен да нихера. Вот, буквально волосяная трещинка. Туда чуть больше пошло, все, оно уже уселось. Ну, <сил> ну туда, ну туда раскрылось где-то до 2 мм, может там даже полтора, может двух даже и нема миллиметров. То есть чуть-чуть вот она хрен дала, все. И, и, и все нормально. Второй год дома уже. Кладка произведена, произведена на клей пену. Ни дын не ни трещинах никаких. Ни дын не ма, там, где профессиональная Будивельная компания строила, ребята, в предыдущем ролике мы вам показывали, кто не смотрел, то зайдите, посмотрите, что там, какие в палец, в палец, а то и в два пальца швы были. Тут все идеально, клей-пена, ребятки, ваша любимая клей-пена, все красиво, хозяину, ну, собственно, владельцу этого дома понравилось на клей-пену, говорит, быстренько, все четко, чисто, без клея, вот вам на клей -пене. Почему у нас нема объектов на Ну, не знаю, не, не, попадаются объекты, где задача сделать на Сделали на клей -пену. Красивая кладочка, э осмотренные полностью все стены, ну, скажем так, легкий техосмотр сделан. Все по красоте, армопояс у нас есть, ребята. Ну, точнее, э плиты бы ушные, как вы видите, плиты бы ушные. Ну, так а шо? Насколько денег хватает, то и берем. Кстати, мы тоже сейчас на один из наших объектов подыскиваем бэушные плиты. Потому что у заказчиков на новых нема. 10 тысяч гривен одна плита строит, стоит. А ситуация, вы знаете, какая у нас сейчас. Тут армопояс переходит вот эту. Ну, Гриш, как бы нам показать, где перемычка? Перемычка, короче, метра полтора до угла. Вот. От угла где-то метра полтора перемычка. Вот это будет вот так окно. Вот так вот оно будет. Вот так. Жух. Я в Полтаве у нас такого еще не встречал. Э, сделано что? Сделано колонны. Кстати, колонны провибрированы. Ребята, чтобы провибрировать полностью вот так вот колонну, идеально. Показывай, Гришаня. Идеально провибрирована колонна вообще. Человек, ики в жизни только на подсобке работал. Не каждый профессионал и понятно, что опал опалубка делалась и из того, что есть доски, то есть чтобы провибрировать, ну надо хорошо вибрировать и надо хорошо э, стянуть опалубку. Отлично колонны а в онлайн калькуляторе просчитывал соответственно балку вот эту, прогон сечение, конечно, вроде бы як, ну такое, да, вот по сомнениям, но просчитывал, говорю через калькулятор, и все показало. Нагрузка з двух сторон плиты перекрытия. Немає ни ні трещинки уже второй год дому. Поэтому. какие питання могут быть, ребята? У нас немає питань. Все красиво, полы потом сделаются. Тут будут перегородки, кухня, комната. Короче, все по красоте. Там гараж. Ну давай, сейчас оттуда мы залетим, наверное, да, в гараж. Тут тоже в эту стилистику подскос. Ну, то оставлял изначально, чтобы не подрезать. Потом уже по ходу дела подрежет все. Тут гаражик. Аккуратно, лишь гвозди. Гаражик. Мама, не горюй. Камазом можно залететь. Там котельная дальше будет. Плиты перекрытия, опять же, бэушные, но в хорошем состоянии плиты. Ребята, по плитам перекрытия обязательно смотрите, чтобы снизу не была уже оголенная арматура. Обязательно смотрите, чтобы в местах опирания э, не раскрошенный бетон был. Потому что, когда демонтируют плиты перекрытия, часто срывают и края э, ну, обрушаются, разрушаются. Вот. Снизу может быть арматура. Что еще? А, петли сгнивают, соответственно, чалками надо монтировать, а это геморрой. То есть, учитывайте, ну так, легенькое лирическое отступление по бэушным плитам. Я, кстати, сейчас тоже ищу заказчику нашему по бэушные плиты, то пока ничего не могу нормально найти. Ну, это все-таки плиты. Ну, плиты. Это все плиты. Это снизу вроде бы... Тут есть такая даже меньше чисто. І це така вроді непогана. Це така знизу, вроді непогана. Старца, ну з старца тут трошки растворчик, то нічого. Там розбита, ти то теж нічого. Можна тут вибрати, можна тут вибрати. Он бачиш яка херня. кольцах, если подивиться, бачишь? А це опирание будет. А це тут будет опирание, Он дивись, бачишь. Между, между трубами. Между трубами дырки. А это тут опирание будет. Там тоже разбита труба, блин. Оце бачиш, оце бачиш, це тут якраз опірання буде. Оце тріщини. Ось бач, де опірання, воно ось оце місто, воно вже ослаблене, блядь. Ось де ви бачиш? воно все розбите. Тут даже херіозно що вибирають. Вон воно там теж було Так вроді на внешній вити вроді сразу і непогані з збоку, а там де в точках опірання, тут уже поотпадало. видніється це стеночка, Гришань, покажи. Сказка. Лезвие. Ребята, просто лезвие. Вот это что пена, конечно, вот эта пена, она потрухла под ультрафиолетом. Все, что в середине, это уже склеено на века монолитом. Все вот так вот красиво. Стеночка. Внимание, одной трещины. Фундамент, кстати, 60 сантиметров. В общем, не то, что в глубине, а в общем. То есть 20 и там 40, 40 в земле. Он уже экструдированным пенополистиролом. Э, отсечен армопояс наш все уже сформирован соответственно парапет и там уже идет монтаж пенопласта соответственно 3D резочка вот мы спросили разрешение показать вот такие вот станочек вот такие вот станочек вот такие вот клинышек то есть сам вырезает и разуклоночка делает ребята и делается вот такая разуклоночка. То есть, ну, человек сам смастерил вот такой вот станочек. И только шух-шух-шух. Молодец. Что я могу сказать? Интересна концепция, интересна задумка. Э технологически, в принципе, внимания нет никаких. Хоть и стесняется, может, там не снимать, потому что, ну, я же понимаю, что много каких-то косяков. На общем фоне, конечно, если даем, мы отца, да, ребята, то можно искать косяки. Но давайте будем учитывать, что человек только подсобником своей жизни работал, занимается абсолютно до стройки никакого отношения, ну, по жизни чем занимается, не относится. А это вам результат, ребята, когда есть желание, и руки с того места растут, откуда надо, то получается то, что надо. По прогону ни одной недели трещины, колонны сказка, все по красоте. Монолитные вот такие перемычки, ну, тут, конечно, тут крепкая, крепкая. 5 сантиметров экструдированный полистирол уже отсечено. Ну, просто вот, ребята, именно новиночка такая. Новиночка ну, у нас в Полтаве я не встречал вот этих треугольных окон под наклоном, вот таких вот конструкций, Гриша. Ну, давай еще разочек покажем эту конструкцию, да? Мы потом покажем, как уже будут окна стоять. Ты вот так туда дальше чуть-чуть отойди, чтобы ее полностью было видно, да. Заказил, да. Мозг ломается просто, як тут вот это сделать, вот это окно. Ну, ребята сейчас занимаются, сейчас кумекают, як вот это окно сюда сделать. Возможно, да, когда-то будем тут и подснимем вам уже, когда будет готово. Ту сторону чисто. Да, в ту сторону, чтобы как раз вся вода туда И там ты потом посверлишь здесь, да? Да, А, вот контур-уклончик, ага, ага. Мы переместились на крышу. Давай сразу, давай вот оттуда вам. Вот, парап парапет в нуле, парапет в нуле. Парапет у нас в нуле. Тут у нас по парапету от пенопласта сколько? Ну, сантиметра три где-то, да? То есть вот приб приблизительно сантиметра три. И вот уклон у нас пошел, пошел через весь крышу. И там сантиметров, ну, наверное, 17 Вот так вот приблизительно, а может и 20, даже. Там, наверное, даже в блочину целую. То есть сюда идет один уклон, идет, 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 идет. Вот тут будут высверливаться потом под водосточку. И вот контруклоны. Контруклон вот пошел. Тут контруклон пошел. То есть получается у него на две части, да? Тут и туда. Все. Тут идет сколько-то градусов, не помню, ребята, не буду вам насыпать. Сверху еще 2 сантиметра экструдированного пенополистирола. 17 миллиметров уклон на метр. Человек и полностью плоскую кровлю с ПВХ-мембраной своими руками делает. Респект просто. А, и еще, ж, я же глянул на солнечной панели. Это, ребятки, у нас, потому что вот э, участок в таком районе, э, что за подключение света ему улупили 800 тысяч? 800 тысяч гривен. 800 тысяч гривен, это ровно 2, 20 тысяч долларов. Правильно, решать 20 тысяч долларов за то, чтобы человеку подключить на участок сюда свет. Подумал, подумал, купил солнечную, он поставил солнечную станцию. Сейчас 3 киловатта, да, а сделает себе 6 киловатт. И будет жить поживать, и добра наживать, и горя не знать, ребятки. Ну что, вот такая вот история, вот такая ситуация. На сим наверное что попрощаемся чтобы мы тут не топтались и на пенопласт ребятки на сегодня у нас все с вами как всегда был владимир коваленко он же мастер-кладки полтава на связи я как всегда желаю вам удачи хорошего настроения крепчайшего здоровья и самое главное мирного неба над головой всем пока